Всем привет, дорогие друзья, с вами Клещ Звезда. Сегодня мы пришли на очень замечательное место. Вот сейчас мы тут развели костерчик, будем сосиски жарить. Вот. Вы не бойтесь, он защищенный, еще ничего не загорится. Вот такое местечко хорошее. Вот. Солнышко. Вот, речечка там. Лед уже тает, трещит весь. А вон мой друг Семен. Сем, поприветствуйся. Семен. Поприветствуйся. А? Поприветствуйся. А, здрасте. Семка себе всякую фигню говорит. А вот наш костерчик разжегся. Сейчас мы, наверное, будем жарить сосиски. Сема. Я? Все, да, на сосиски. Сейчас будем жарить их. Сем. Чего? Давай на воды. Все. Сейчас мы ставим на паузу, чтобы сразу начать.